Добрый вечер. Меня зовут Елена. Я приглашаю вас прослушать уютную сказку перед сном, прочитанную под успокаивающие звуки для сна. Пожалуйста, не жалейте лайков в начале прослушивания, прежде чем вы уснете. И подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые сказки для сна. Я желаю вам приятного прослушивания и крепких, сладких снов. Голландская народная сказка «Угольный человечек». В Голландии жил старый горшочник, у которого был один сын Кай. Усердно работал старик. День и ночь он делал красивые горшочки, покрывал их глазурью, а потом обжигал в громадных печах на очень сильном огне. 13-летний Кай помогал ему как умел. Он приносил топливо для печи, поддерживал огонь, мешал уголь. Хороший был мальчик этот Кай, только слишком любопытный, а иногда и непослушный. Сделав много плошек и горшочков, отец Кая обыкновенно возил их в соседний город продавать. Он уезжал рано утром и возвращался поздно вечером. Однажды как-то собрался он везти посуду на продажу и сказал Каю: «Смотри, сынок, веди себя хорошо, сиди дома, читай книги и не ходи к плотинам, туда, где стоят развалины старого дома. Не нужно туда ходить». «А что там такое?» — спросил Кай. «Сам не знаю», — ответил горшочник. «Только люди уверяли меня, что туда ходить опасно, особенно вечером». Кай остался дома, почитал немного, потом зевнул, ему сделалось скучно, и стал он придумывать, чем бы заняться. Возле печи Кай увидел большой кусок древесного угля, целую обгоревшую головешку, которая формой напоминала человеческую фигуру, только без рук и без ног. «Вот славная головешка», — подумал Кай, — «попробую сделать из нее куклу». Он взял перочинный ножик и стал осторожно закруглять голову. Сделал кукле плечики, туловище, потом отыскал 4 продолговатых уголька и 2 из них приклеил к плечам, 2 к туловищу. Кукла вышла на славу. По крайней мере, она очень понравилась Каю. «Ах ты, славный угольный человечек!» — крикнул Кай и поцеловал фигурку в круглую голову. Как только он сделал это, маленькая черная голова быстро зашевелилась и закивала. На ней ясно выделились нос, рот, уши, глазки и черные волосы. Вообще вся она так и осталась черной угольной. Вдруг крошечные черные губки задвигались, и Кай услышал тонкий писклявый голосок. «Молодец, Кай! Спасибо тебе! Ты отлично сделал меня!» А поцелуем и лаской
дал жизнь моей голове. Доверши же благодеяние, обдай меня всего теплым человеческим дыханием. Тогда я оживу и когда-нибудь в трудную минуту отблагодарю тебя. Почему бы и не оказать этой услуги человечку, подумал Кай. Взял его в руки, пододвинул к своему лицу и несколько раз сильно дохнул на него. Что за чудо! Человечек совсем ожил. На его ручках появились маленькие пальцы. Ноги быстро-быстро зашевелились, и он пропищал: «Пусти меня, Кай! Теперь я совсем живой. Только обращайся со мной осторожно, потому что я все-таки угольный, и меня легко сломать». Кай разжал руки, и человечек от радости, что ожил, стал прыгать по всей комнате, размахивать руками, вертеться и танцевать. Он был очень мал ростом, с поларшина, и весь черный, как трубочист, в черной же одежде, тоже напоминавший костюм трубочиста, в черных башмачках. На его черном угольном личике блестели и искрились черные же глазки. «Милый Кай, славный Кай!» — пел он, танцуя по комнате. «Ты сделал меня и своей любовью дал мне жизнь. Смотри же, я отблагодарю тебя». Тут он расшаркался, низко поклонился Каю, отворил дверь и убежал. Кай долго смотрел, как он быстро-быстро шагал по снегу. Весь день Кай сидел дома, думая о маленьком черном угольном человечке, и все задавал себе вопрос: придет ли он когда-нибудь ко мне и как меня отблагодарит? На следующий день все пошло по обыкновенному. Отец делал горшочки, Кай приносил топливо, складывал его в громадные обжигательные печи. Словом, все было как всегда. И посреди ежедневной усердной работы мальчик совсем перестал думать об угольном человечке. Через некоторое время горшочник опять изготовил множество глиняной посуды и раз рано утром отправился в город продавать ее. На прощание он сказал Каю: «Веди себя хорошо, Кай, читай, играй, но смотри, не ходи к разрушенному дому. Люди говорят, что там бывать опасно, особенно вечером. Смотри же. Дело в том, что я, может быть, не вернусь сегодня, а приеду только к завтрашней ночи. Посуды у меня много, и вряд ли удастся в один день распродать ее». С этими словами он сел на облучок санок, шевельнул вожжами и поехал к городу. Кай сначала читал, потом вздремнул немного, потом вспомнил об угольном человечке. Ему было скучно. Он вышел из дома, побродил по двору и, вспоминая, как он делал угольную куклу и как она ожила, стал незаметно для себя отходить от дома все дальше и дальше. «Ах да, я иду в сторону моря», — подумал Кай. «А ведь отец не велел мне ходить к старому разрушенному дому.
А почему не велел? И сам не знает. И что там может быть? В Кае заговорило любопытство, да такое сильное, что он забыл о запрещении отца, об опасности, о страхе, обо всем, и решил войти в старый дом, о котором говорили, будто он был выстроен 100 лет назад. Еще уверяли, что там случилось какое-то несчастье и что хозяева бросили его. Дом стоял пустой и понемногу разваливался. Кай подошел к нему. Это было громадное мрачное здание с выбитыми окнами, с сорвавшимися с петель дверями. Кай немного постоял перед ним, потом переступил обветшалый порог. Пустая мрачная комната, ничего страшного. Он перешел в другую, третью, наконец попал в большую залу. Ее наполняли необыкновенные вещи. Тут были 8-угольные, 5-угольные и 4-угольные столы, заставленные странной посудой, банками с какими-то жидкостями, чашами, громадные кресла с очень высокими спинками, украшенные резными змеями, с глазами из драгоценных камней, какие-то музыкальные инструменты невидимой формы. Посередине комнаты стоял бронзовый, блестящий, нарядный стол, а на нем, подпертая стойкой, громадная книга в черном переплете с золотыми застежками. Каю стало очень страшно. Он повернул к двери, но ее не оказалось на месте. Все стены комнаты сплошь покрывали толстые ковры, и не было видно, где кончался один, где начинался другой. Кай бросился к стенам и стал ощупывать их. От отчаяния слезы выступили у него на глазах, но он никак не мог найти двери. Со стоном мальчик отошел от стены и, как только повернул голову, увидел, что посреди комнаты, подле черной книги, стоит старуха в черном платье с бледным лицом, с трясущейся головой и с длинными космами седых волос, торчащих из-под остроконечной шапки, вышитой какими-то знаками. В руках у старухи была большая черная клюка с изогнутой ручкой. Она смотрела на Кая, и ее маленькие глазки блестели, как у молодой девушки. «Не бойся, не бойся. Лучше подойди ко мне, миленький», — сказала она. «Я ничего с тобой не сделаю. Только 1500 лет ты не выйдешь из этого дома. Ты будешь моим учеником. Я научу тебя вызывать гениев. Но для этого ты не должен никогда больше видеться с людьми. Гении дадут тебе богатство, роскошь и удобство. Вот видишь, тебе нечего огорчаться». «Нет, лучше отпустите меня», — сказал Кай. «Мне не нужно ни роскоши, ни богатства. Я хочу видеть отца, хочу жить с людьми. На что мне золото и другие сокровища, раз я не буду по-прежнему видеться с моими товарищами, с друзьями, со всеми, кого я любил?» «Довольно разговаривать. Ты останешься у меня, и дело с концом.
молчи, не то!» И она с угрозой подняла клюку. На следующий день старуха велела Каю снять старое голландское платье, принесла новое, какого-то странного покроя, сделанное из бархата и атласа, покрытое дорогой вышивкой и унизанное сверкающими драгоценными камнями. «Это чтобы тебе не было скучно», — сказала она. Чернокнижница принялась учить Кая своему искусству. Не обращая внимания на слезы и просьбы мальчика, она заставляла его процеживать страшные яды, варить похлебку из ядовитых змей и жаб, помешивая ее громадной ложкой, и недели через 2 приступила к главному — вызыванию гениев по книге в черном переплете с золотыми застежками. Для этого нужно было читать странные буквы, составлявшие странные слова, и трижды произносить заклинания. Когда Кай заучил первую фразу и по приказанию старухи при ней вызвал гения недр земли, комната наполнилась страшным шумом, осветилась золотистым светом, и в ней появилось железное существо, похожее не то на птицу, не то на человека с алмазным ожерельем и громадными золотыми крыльями. Старуха произнесла второе заклинание, и вот из его полулап, полурук посыпались осколки золота, много золота. Перевернув страницу, чернокнижница произнесла третье заклинание, и гений исчез. Потом, когда колдунья осталась наедине с Каем, она заставила мальчика собрать золото в ларчик. Однажды старуха сказала: «Мне нужно улететь далеко-далеко отсюда, в теплую страну, к великому городу, который стоит на 7 холмах, за травой, отмыкающей все замки, все затворы. Только под стенами того старого города растет она. Лететь мне придется далеко, а потому я вернусь вечером. Чтобы тебе не было скучно, изволь к завтрашнему дню затвердить вот это заклинание. Выучись хорошенько произносить слова, но только помни, не смей говорить их, стоя перед книгой и положив руку на ее раскрытые страницы. Иначе тебе же будет худо». Сказав это, старуха свистнула, и на ее зов неизвестно откуда появился зеленый крылатый дракон. Она уселась на него и в одно мгновение вылетела через трубу огромного камина. Кай остался один. Прежде всего он попробовал опять отыскать дверь, чтобы, если возможно, убежать и вернуться к отцу. Но, как и в первый раз, ничего не нашел. Походил по комнате, поплакал, потом сел за книгу, раскрытую на той странице, на которой ему нужно было учить заклинание, и принялся твердить странные волшебные слова. Он очень легко освоился с ними, так как привык заучивать слова из этой книги. И вдруг ему захотелось узнать, что будет, если он без старухи вызовет гения, и какой гений явится к нему. Кай понимал, что это неблагоразумное желание,
но никак не мог совладать с любопытством. Наконец он встал, подошел к бронзовому столу и, положив руку на раскрытые листы книги, дрожащим голосом начал говорить: «Кари-кари, бум-бум» и другие таинственные слова. Едва он повторил заклинание в 3-й раз, как в комнате что-то зашипело, затрещало. В камине вспыхнул яркий красный огонь и залил всю залу зловещим светом. Среди багровых клубов дыма, ворвавшихся неизвестно откуда, появился гений на ярко-красных с желтым крыльях. Его глаза и все лицо горели нестерпимым блеском. Пламя и огонь расходились от его громадных крыльев, зажигая все вокруг. Без слов Кай понял, что он вызвал гения огня. В отчаянии мальчик стал перелистывать страницы, но не мог найти заклинание, имевшее силу прогнать страшного гения. Вот стали тлеть ковры, вот вспыхнул стул из сухого дерева, вот обуглились ножки дивана. В эту минуту, взглянув на уголь, Кай вспомнил об угольном человечке, который был так рад, что он дал ему жизнь, и на удачу закричал: «Угольный человечек, угольный человечек! Ведь ты же обещал помочь мне в трудную минуту! Сюда, сюда!» И пора было позвать его. Волосы на голове Кая уже начинали тлеть. Мальчик хотел снова закричать, но увидел, что перед ним стоит маленькая черная фигурка с блестящими живыми глазками, кланяется ему и говорит: «Хорошо, что ты позвал меня, я сейчас тебе помогу. Я не боюсь огня, мы с ним давно знакомы и даже состоим в некотором родстве. Всякого гения я сумею прогнать, потому что тот уголь, из которого ты сделал меня, был прежде старой-старой сосной, росшей возле дома гораздо более могучего колдуна, чем твоя чернокнижница». Сосна знала наизусть все заклинания, все волшебные слова. «Да что же ты болтаешь, а не поможешь мне? Смотри, ведь вокруг нас все пылает. Вот-вот я сам сгорю. Помоги же мне, угольный человечек!» В одно мгновение черная фигурка сделала уморительный прыжок, вскочила на кресло, потом на стол и, перевернув 7 страниц, прочитала писклявым голосом коротенькое заклинание. Гений мгновенно исчез. Огонь потух, и в комнате остался только запах гари. «Но что же будет со мной?» — простонал Кай. «Ведь старуха все равно убьет меня. Она никогда не простит мне моего непослушания». «А зачем тебе ждать старуху?» — спросил угольный человечек. «Разве тебе не хочется вернуться домой к отцу?» «Как не хочется?» — ответил мальчик. «Очень хочется. Да как выйти из этой залы?» «Да так и выйди», — ответил угольный человечек. «Огонь оказал тебе услугу, ведь дверь-то сгорела, и сгорела та волшебная картонная чаша, в которой лежал талисман, скрывавший выход из залы. От обыкновенного огня чудодейственная чаша не погибла бы, но ведь тут был сам огненный гений,
А это не шутка. Иди же, не мешкай, пора, пора. И угольный человечек быстро побежал к стене, на которой лохмотьями висел почерневший, обгоревший ковер. Кай шел за ним. Угольный человечек дотронулся до ковра своей маленькой черной ручкой, с удовольствием понюхал его и сказал мимоходом: «Как славно пахнет!» И он стал гораздо красивее прежнего, черный, угольный. Но ведь вы, люди, этого не понимаете. Ну смотри же, вот и выход. Он отодвинул ковер. Кай увидел обгоревшую, настежь открытую дверь и, не помня себя от радости, выбежал из нее. Он быстро прошел через все остальные пустые комнаты полуразрушенного дома и вскрикнул от удовольствия, ступив на оттаившую землю и вдохнув чистый воздух ранней весны. «Как долго пробыл я здесь», — сказал он. «Вошел сюда зимой, а теперь уже наступила весна». «Да, да», — ответил человечек. «Только идем, идем, торопись домой». И они побежали. У дверей дома горшочника угольный человечек простился с Каем, пожал ему руку своей черной ручкой и сказал: «Теперь ты больше меня не увидишь. Мне было позволено только раз оказать тебе услугу, а теперь уж я не буду заботиться о тебе. Заботься о себе сам и будь счастлив». Он кивнул Каю головой и быстро побежал прочь. Кай бросился в дом отца. Увидев сына, старик не поверил собственным глазам. Кай рассказал ему обо всем, что случилось, а отец вместо слов только целовал его и плакал. Кай исправился. Он поступил в школу, а через много лет сделался ученым, который особенно любил добывать из земли уголь и исследовать его.